अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا على ربهم يتوكلون हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Святой пророк, мир и благоволение Аллаха да пребывают с ним, создал общину верующих, которые обладали очень сильной верой. Они твердо верили в то, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, был последним пророком Аллаха, которому был ниспослан шариат, закон Божий. Ему была ниспослана религия, доведенная Богом до совершенства, действие в соответствии с которой можно обрести благоволение Аллаха. Когда сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, достигли вершины своей веры, то все их поступки, все их покои и их действия были только ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха. А то действие, которое совершается ради обретения благоволения Всевышнего, называется благим делом. В аятах, которые я прочитал в начале проповеди, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, говорится о тех людях, которые благодаря великой духовной силе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, произвели в тебе революционные духовные преобразования. Это аяты из суры Аль-Анкабут, 59-60. А те, которые уверовали и творили добрые дела, поместим мы их в раю в горних обителях, внизу которых текут ручьи, вечно пребывающими в них. Как прекрасна награда трудящихся, которые терпели и уповали на владыки своего. Те люди, говорит Хазур, которые оставили свои давние дурные привычки, стали настолько сильны в своей вере,
что доказали, что ради своей веры и совершения добрых дел они готовы принести самые большие жертвы. Если им приходилось вынести самые жестокие мучения, то они стойко и молча терпели, потому что это было время, когда твердость в вере требовала от них, чтобы они молча выдержали все терзания. Добрым делом для них являлось не отвечать жестокостью на жестокость. Когда им было повелено покинуть свою родину и переселиться, они сделали это безо всяких колебаний и возражений, и это свидетельствовали о их твердой вере и готовности совершать благие дела. Благое дело Амаль Салиха в то время было переселение. Когда же им было приказано воевать для защиты своей веры, то они, не беспокоясь ни о чем, выступили, чтобы наказать своего врага, не думая о том, есть ли у них в руках оружие или нет, и каково соотношение сил. И в этом состоял Амаль Салиха, то есть благое дело для них тогда. Это означает, что после того, как человек уверовал в Аллаха, любое его дело должно быть подчинено тому, чтобы угодить Богу, и он должен вручить Богу свою душу. И это все доказали сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И Всевышний Аллах говорит о них, что они обязательно войдут в рай, и им будут дарованы горние обители, внизу которых текут ручьи. Этот рай является признаком вечной жизни, которую они обрели. Всевышний Аллах говорит, что это является наилучшей наградой, которую Он дает тем, которые совершенны в своей вере и которые каждое свое дело совершают только ради Всевышнего Аллаха. Это те люди, которые всегда оберегали свою веру и приносили великие жертвы, проявляя большое терпение. В качестве наилучшего воздаяния обрели вечный рай. Они уповали на своего владыку и были твердо убеждены в том, что если они будут оберегать свою веру и совершать каждое дело только ради угождения Всевышнему Богу, то Всевышний Аллах, который правдив в своих обещаниях, воздаст им за это наилучшим воздаянием. Твердость в вере и склонность к совершению добрых дел проявились у них благодаря святой духовной силе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его воспитанию. Сегодня, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я приведу несколько повествований о терпении. Из них станет ясно, что как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, научил верующих этой важной части морали, и то, как его сподвижники, которые с каждым днем все более и более увеличивались в своей вере, ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха, установили высочайшие образцы терпения и стойкости. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, научил нас тому, как надо проявлять терпение при любых обстоятельствах и в своих повседневных делах и во время войны с врагом. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, научил нас тому, как нам поступать в той или иной ситуации. То, что я сегодня расскажу, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, не связано с борьбой с врагом, а посвящено тому, как мы должны поступать в своей повседневной жизни и как должны относиться друг к другу муж и жена. Многие женщины пишут мне, говорит Хазур, а те, кто имеет возможность, жалуются мне во время личных встреч, что муж и его родственники упрекают их в том, что у них рождаются только дочери, не рождаются сыновья. И они говорят, что их домашняя жизнь становится невыносимой. Иногда даже дочери пишут о своем отце, что он не относится к ним как должно по-доброму из-за того, что они родились дочерьми, а не сыновьями. И их жизнь стала из-за этого постоянным мучением. В этой связи, говорит Хазур, я хочу привести одно высказывание святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним.
Потому что есть люди, которые обладают религиозными знаниями и даже работают в общине, но, несмотря на это, плохо относятся к своим женам и дочерям. Я надеюсь, что после этого ни один человек, если в нем хоть малейшая вера, никогда больше не будет упрекать и порицать свою жену и своих дочерей. तो हमारे साथ बेटी होने की वजह से नेक सलूक नहीं है और हमारी ज़िंदगी Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, передала, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: «Для того, кто испытывается дочерями, они станут преградой между ним и огнем». जो लोगों के सामने रखना चाहता हूँ क्योंकि बहुत सारे ऐसे हैं Нет ни одного человека в мире, который не совершает ошибок, и нет ни одного человека, который не хотел бы обрести защиту Всевышнего Аллаха, говорит Хазур. Каждый человек хочет находиться под защитой Всевышнего Аллаха. И для верующих, у которых есть дочери, радостная весть о том, что благодаря своим дочерям они будут находиться под защитой Всевышнего Аллаха. अपनी बेटियों को बीवी या बेटियों के लिए ताना का जरिया नहीं बनाएगा। हज़रत आयशा भी Время от времени возникают разного рода вопросы, связанные с дочерями, которые нам надо решать, и особенно много проблем возникает в том обществе, в котором мы живем сейчас, в Великобритании. Это надо терпеливо переносить и никогда не говорить об этом дочерям и не порицать за это их матерей. Это как раз является признаком истинно верующего. И о таких верующих Аллах, Всевышний Аллах говорит, что их дочери станут препятствием между ними и огнем. इज्जत न होते हैं। कौन शख्स है जो अल्लाह ताला की पनाह में नहीं आना चाहता? यकीनन हर एक इस पनाह की ख्वाहिश रखता है। Есть еще одно повествование, в котором содержится совет для тех, кто легко впадает в гнев, из-за этого не любит общаться с людьми. बेटियों की वजह से अल्लाह ताला की पनाह में आ जाएगा। Яхья бин Вассаб повествует, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: «Тот мусульманин, который встречается с людьми и проявляет терпение, когда говорятся неприятные слова, лучше того мусульманина, который не встречается с людьми и не проявляет терпения, когда говорятся неприятные слова». इजहार न होने देना या माओं को बेटियों की वजह से निशाना न बनाना, Это так потому, что вполне возможно, что его хорошая нравственность и мораль повлияют на людей, и они возьмут пример такого мусульманина. Таким образом, люди будут стараться улучшать себя, и все общество в целом станет лучше. फिर एक हदीस में Таким образом, такой мусульманин станет средством исправления и улучшения других людей. रंज होते हैं। दरअसल इस बात पर नाराजगी हो जाती है उनमें। Благодаря этому у человека вырабатывается терпение и мужество, и у него появляется возможность совершать еще больше благих дел. उस मुआशरे से में В этом содержится такой совет, что человек должен научиться проявлять терпение, и это должно стать его привычкой. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Человек должен стараться проявлять терпение и уберегать себя от распри, которые возникают по самым малым поводам. वो मुसलमान जो लोगों से मिलता जुलता रहता है और उनकी तकलीफ दे बातों पर सब्र करता है और उनकी तकलीफ दे बातों पर सब्र करता है, उस मुसलमान से बेहतर है जो ना तो लोगों से मेल मिलाप रखता है और ना ही उनकी तकलीफ दे बातों पर सब्र करता है। बस इस मेल मिलाप से हो सकता है किसी अच्छे अखलाक और सब्र से किसी के अच्छे अखलाक और सब्र से दूसरे भी मुतासर हो जाएं, नसीहत हासिल कर जाएं, माशरे में बेहतरी पैदा हो जाए। Рассказывая о проявлении терпения и связанном с этим мужестве, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, наставляет нас в следующем повествовании так. Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, рассказывает, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: «Сильным является не тот, кто побеждает своего соперника, а тот, кто умеет удержать себя от гнева». Так что в глазах Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, истинным борцом является тот, истинным сильным человеком является тот, кто сдерживает себя и побеждает свой гнев. Именно это приближает его к Богу. ऐसी बातों पर आपस के झगड़े बेसब्री की वजह से जो होते हैं उनसे बचने की कोशिश करनी चाहिए। इसी वसीयत О том, как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним сам, сдерживал себя от гнева, рассказывает Хазрат Айша. रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं
Она рассказала, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, никогда никого не ударил, ни женщины, ни слуги, за исключением того, когда он сражался в джихаде на пути Аллаха. Даже если кто-то причинял ему зло, он никогда не мстил ему. Но вот если осквернялись обряды Аллаха, то он отмщал за это во имя Аллаха. Этот пример представляет то, что является истинным мужественным терпением. Абу Кабша ан-Маари повествует, что он слышал, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: «Хочу дать вам совет относительно 3 вещей. Всегда помните об этом. Ничье имущество не уменьшится от садака, подаяния. Того, кто проявит терпение в то время, когда он будет подвергнут несправедливости, Всевышний Аллах возвысит его. А для того человека, который открывает двери просьб, Всевышний Аллах открывает дверь бедности». Так что всегда помните о том, что если кто-либо ради Всевышнего Аллаха проявляет терпение в то время, когда бывает подвергнут несправедливости, то его терпение принято Всевышним Аллахом. Если люди поймут этот основной принцип, то в обществе установится спокойствие и мир. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि 3 बातों के मुतालिक मैं तुम्हें ताकीदन कहता हूँ और मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, बस तुम उसे खूब याद रखो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी बंदे का माल सदक़े से कम नहीं होता और वो बंदा जिस पर कोई जुल्म किया गया हो और उसने उस पर सब्र किया तो अल्लाह ताला उसे इज़्ज़त में बढ़ाता है, और वो बंदा जिसने किसी सवाल का दरवाज़ा खोला तो अल्लाह ताला इस पर फ़क्र का दरवाज़ा खोल देता है। बस ये बात यहाँ सब्र के हवाले से मैं करने जाता हूँ। हमेशा याद रखने की ज़रूरत है। Умар бин Саад повествует, что он слышал от своего отца, что благородный пророк, мир и благоволение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Положение мусульманина восхищает меня. Если ему дается какое-либо благо, то он восхваляет Аллаха и благодарит его, а когда его постигает беда, то он проявляет терпение и надеется на воздаяние Бога». Мусульманин получает награду Аллаха в любом случае, даже когда он кладет в свой рот кусок пищи. Объяснение этого дается в следующем повествовании. Хазрат Сухей бин Санан рассказывает, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что положение верующего удивительно, во всех его делах содержится благословение, и эта милость дарована только верующим. Когда ему даруется радость и обширность удела, то он благодарит Всевышнего Аллаха, и его благодарность становится причиной еще большего блага и благословения. И если его коснется боль, печаль, потеря, то он проявляет терпение, и это тоже становится причиной получения им благ и благословения Аллаха, которое он получает уже за то, что проявил терпение во время испытаний. Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: «Никакая беда, боль, затруднение и беспокойство, даже укол колючки не коснется мусульманина без того, чтобы это не стало для него искуплением за его грехи». В следующем большом повествовании говорится о любимых и нелюбимых Богом людям, говорит Хазур. Мутаров бин Абдулла рассказывает, что до него дошло повествование Абу Зарра, и у него появилось желание встретиться с ним. И когда он встретился с ним, то сказал ему: Абу Зар сказал: «До меня дошло одно ваше повествование, у меня появилось желание встретиться с вами и спросить вас о нем». А Абу Зар в ответ сказал: «Хорошо, мы уже встретились, спрашивай».
Он сказал: «До меня дошло ваше повествование, в котором вы сказали, что, по вашим словам, святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывая с ним, сказал: есть 3 человека, которых любит Всевышний Аллах, и 3 типа людей, которых Аллах не любит». Абу Зар ответил: «Да, это так, и у меня не может быть даже мысли о том, что говорить ложь о своем друге, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним». И он повторил это 3. Когда я спросил у него, кто же эти 3 типа человек, которых любит Всевышний Аллах, он сказал: тот человек, который вышел на сражение на путях Аллаха и, надеясь на награду Аллаха, был убит. Вы находите в книге Аллаха об этом. Воистину, любит Аллах тех, которые сражаются на пути Его в ряду едином. Сура Ас-Саф, аят 5. Любит Аллах также того человека, который проявляет терпение в то время, когда сосед подвергает его мучениям. И он сдерживает себя до тех пор, пока до него становится достаточно Всевышнего Аллаха посредством жизни или смерти. И любит Аллах того человека, который путешествует с другими людьми до тех пор, пока в последнюю часть ночи их не сморила дремота и сон, а он в это время совершает омовение и встает на молитву. Потом я спросил его, кто эти 3 типа человека, которых не любит Аллах. И он сказал: Аллах не любит горделивого и высокомерного человека. И вы находите в книге Аллаха, что Аллах не любит всякого гордеца хвастливого. Сура Лукман, аят 19. И не любит Всевышний Аллах того, кто скуп и напоминает о своем благодеянии кому-либо. И не любит Аллах такого торговца, который продает свой товар, клянясь Аллахом. В этом хадисе, говорит Хазур, говорится о 3 типах людей, которых Аллах любит. И один из этих типов людей — терпеливый человек. Таким образом, Всевышний Аллах любит терпеливых. Хазрат Али, да будет доволен им их Аллах, говорил: терпение имеет такое же значение в вере, какое в теле занимает голова. Если нет терпения, то нет и веры. Всевышний Аллах и Его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, научили нас, как должен себя вести настоящий верующий во время затруднений, боли, страданий, и о том, какую молитву нам надо в этих случаях читать. Об этом есть следующее повествование, говорит Хазур. Умми Салама, да будет доволен ею Аллах, передала, что она слышала, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: если человек, которого постигла беда, говорит: воистину, Аллаху мы принадлежим, и к Нему, воистину к Нему мы возвращающиеся, и воздай мне за терпение в постигших меня бедах и страданиях, и дай мне взамен того, что ушло от меня, лучше его, то Всевышний Аллах непременно дает ему награду за терпение в постигших его бедах, и взамен дает ему лучше того, что ушло от него. Беды и страдания встречаются в жизни отдельных людей и общины народов, говорит Хазур, и во всех этих случаях надо проявлять терпение и стойкость, и, находясь под защитой Аллаха, просить у Него награды за это. Всевышний Аллах, упомянув тех людей, которые проходят через разнообразные терзания и страдания, сказал: тем, которые, когда постигает их какое-либо несчастье, говорят: воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся. Это те, над которыми благословение от владыки их и милосердие, и это те, которые наставлены. Сура Аль-Бакара, аяты 157-158. Теперь, говорит Хазур, я расскажу о тех людях, которые были наставлены и приближены к святому пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Которые были награждены его обществом, получили большую пользу от его воспитания и показали образцы высочайшего терпения.
Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, рассказывает: когда мусульмане подвергались испытаниям, Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, вышел из Мекки с намерением переселиться в Эфиопию. Но когда он подошел до места Баркур-Реймат, там встретился с вождем племени Кара ибн Дагна, который спросил его: «Да куда ты направляешься?» Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, ответил: «Мой народ изгнал меня, поэтому я хочу выйти к земле Аллаха, где смогу свободно поклоняться владыке своему». И Ибн Дагна сказал: «Такой человек, как ты, не должен уходить из Мекки, и люди не должны изгонять тебя оттуда, потому что ты совершаешь такие добрые дела, о совершении которых люди уже забыли. Ты хорошо относишься к своим близким родственникам, несешь бремя слабых людей, принимаешь гостей, помогаешь нуждающимся. Так что я беру тебя под свою защиту, поэтому возвращайся в свой город и поклоняйся своему владыке». И Абу Бакр вернулся в Мекку в сопровождении Ибн Уддагна. Они пришли туда ночью, и этот вождь племени сказал курайшитам, что люди, подобные Абу Бакру, сами не уходят из города и не бывают изгнанными. «Неужели вы изгоните человека, который обладает высочайшими нравственными качествами?» — спросил он. Курайшиты не отказали вождю племени и сказали ему, чтобы он передал Абу Бакру, чтобы тот поклонялся своему владыке, молился и читал что угодно, но у себя дома, но чтобы он не мучил нас возвышением своего голоса, чтобы он делал это негромко. «Потому что мы опасаемся, — сказали они, — за своих жен и детей, чтобы они не были подвергнуты испытанию и искушению». Вождь передал все это Абу Бакру, и он начал поклоняться своему владыке Аллаху у себя дома. Он не говорил это громко и нигде не читал Коран, кроме пределов своего дома. Но затем к нему в голову пришла мысль построить мечеть во дворе своего дома. Он построил там мечеть и начал читать там молитвы и священный Коран. В то время, когда он читал молитвы и священный Коран, из его глаз текли слезы, которые он не мог сдержать. Дети и жены многобожников тайком наблюдали за ним, и то, что они видели и слышали, производило на них очень большое впечатление. Это очень обеспокоило многобожников, и они отправили за Ибн Дагна, за тем племенным вождем гонца, и когда он пришел, сказали ему: «Мы разрешили Абу Бакру, находящему под твоей защитой, вернуться только с тем условием, чтобы он будет поклоняться своему владыке тихо у себя дома». Но он нарушил это условие и построил мечеть во дворе своего дома и начал читать Коран громким голосом. И мы опасаемся, что из этого наши жены и дети подвергаются искушениям. Так что спроси его, не отказался ли он от твоего покровительства? Потому что нам очень не хочется нарушать договор с тобой, и в то время мы не можем позволить Абу Бакру открыто поклоняться своему владыке». Племенной вождь подошел к Абу Бакру и сказал: «Либо выполняй наш договор, либо верни мне мое покровительство, потому что недопустимо, чтобы арабы услышали, что договор со мной нарушен из-за того человека, которому я дал покровительство». Абу Бакр сказал: «Я возвращаю тебе твое покровительство, потому что отдаю предпочтение покровительству Всевышнего Аллаха». После этого курайшиты стали подвергать Абу Бакра всевозможным мучениям и испытаниям, но он стоял на своем, подобно мощной скале. Многобожники очень сильно избили его, вырвали у него волосы из бороды и головы, когда тащили по земле за волосы. Это говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины. Это напоминает мне то, что происходит сейчас в Пакистане, где мусульманам Ахмади запрещают совершать молитвы, потому что считают, что они, ведя себя как мусульмане, подвергают искушению женщин и детей. Поэтому был принят закон, направленный после мусульман Ахмади.
Вчера, говорит Хазур, я получил из Пакистана новость о том, что в газетах написали: муллы пожаловались в полицию на то, что Ахмади в связи с праздником Идуль-Адха, Курбан-Байрам, совершают обряд жертвоприношения. Но поскольку это является исламским обрядом, то им надо запретить это делать, потому что религиозные чувства этих мулл, дескать, страдают от этого. Посмотрите, до чего они уже дошли. Что касается полиции, то они сказали мусульманам Ахмади, что они должны делать это у себя дома, чтобы никто не видел это, потому что они не имеют права задевать религиозные чувства мусульман. Но при внимательном рассмотрении этого дела стало известно, что мухаммадиты действительно совершают обряд жертвоприношения только у себя дома, и никто, кроме их близких, об этом не знает. Поскольку эти пакистанские муллы хотят просто распространить смуту в обществе, они выдвигают такого рода ложные обвинения. कुफार ने बहुत मारा पीटा हज़रत अबू बकर को, आपके सर और दाढ़ी से इस कदर पकड़कर आपको खींचा जाता था कि आपके अक्सर बाल गिर गए। तो ये जुल्म रवा रखा गया, लेकिन आपने सब्र किया। यही हाल Когда Хазрат Умма Шарик, да будет доволен ею Аллах, приняла ислам, она стала открыто проповедовать ислам среди женщин Курайши, так продолжает Хазур. Это удивительный случай проявления терпения и стойкости со стороны одной женщины-мусульманки. Когда курайшиты узнали об этом, они сказали ей, что они вернут ее в ее племя. Они посадили ее на голую спину верблюда и в течение 3 дней пути не давали ей ни воды, ни пищи. И от этого она находилась в таком состоянии, что начала терять сознание. Затем караван остановился на привал, сами курайшиты укрылись в тени, а ее оставили связанной под палящими лучами солнца. Хазрат Умма Шарик рассказывает, что, находясь в этом положении, они увидели сосуд с водой, который приближался к ней, она пила из него, после этого удалялся, и это происходило несколько раз до тех пор, пока она не утолила свою жажду, а оставшуюся в кувшине воду она вылила на себя. Когда курайшиты встали, они увидели следы воды и в то хорошее состояние, в котором она находилась, и сказали, что она на самом деле просто развязала веревки и выпила всю их воду. Но Хазрат Умми Шарик сказала: клянусь Аллахом, я этого не делала. Я рассказала о том, что было. Они сказали: если то, что ты говоришь, правда, то твоя вера истинная вера. После этого они развязали свои бурдюки с водой и увидели, что в них столько же воды, сколько они оставили. И после этого эти люди, эти курайшиты, сами приняли ислам. Вот какой была награда за проявленное ею терпение. Таким чудесным образом Всевышний Аллах утолил ее 3-дневную жажду с большой любовью к ней. तो मुझसे दूर हो जाता, फिर मैं उसको पकड़ कर कुछ पीती, फिर वो मुझसे दूर हो जाता, और ये काफ़ी दफ़ा होता रहा, यहाँ तक कि मैं सैर हो गई, अच्छी तरह तसल्ली हो गई पानी पी के। हज़रत उमर शरीक ने बाकी मांदा पानी अपने जिस्म पर और कपड़ों पर फेंक लिया। जब वो लोग उठे और उन्होंने पानी के आसार और आपके... Когда Хазрат Абу Факих, который был слугой семьи Бану Абдурдар, принял ислам, то многобожники стали подвергать его истязаниям, чтобы он отрекся от ислама. Но он отказался это сделать. Они заковали его в железо, оставили под палящим солнцем, клали ему на спину тяжелый камень. Из-за этих истязаний он часто терял сознание, но его терпение и стойкость в вере оставались непоколебимыми.
Мы также много раз слышали о событиях из жизни Биляла из Эфиопии, слуги Уммая бин Хальфа, который подвергал его истязаниям за то, что он принял ислам. Он положил его на раскаленный песок в полуденный зной, положил ему на грудь огромный камень и сказал: «Поклоняйся богиням Лат и Уззи и отрекись от Мухаммада, иначе я убью тебя этим наказанием». Но Билал только повторял: «Аллах един, Аллах един». В тот день, когда Абу Бакр увидел эти истязания Билала, он дал Умайя бин Хальфе одного слугу вместо Биляла и освободил его. Есть еще повествование Хазрата Хубаба о том, что во время Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, он пришел к нему, и Хазрат Умар усадил его на свой трон рядом с собой и сказал ему, что он достоин этого. И спросил его: есть ли кто-нибудь, кто более, чем ты, кроме Биляла, достоин того, чтобы сидеть на этом троне? Хазрат Хубаб сказал: несомненно, Билял заслуживает это, но были люди, которые защищали Биляла от зла многобожников, а меня некому было защитить от их зла. В моей жизни был такой день, когда неверующие схватили меня и бросили в огонь, а один из них поставил свою ногу на мою грудь, и он показал Хазрату Умару свою спину, на которой остались следы сильнейших ожогов до самой кости. Он был кузнецом и занимался изготовлением мечей, а святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, время от времени приходил к нему, чтобы поддержать его. И когда его хозяйка узнала об этом, она приказала раскадить железо и положить его ему на голову. И когда Хубаб сказал об этом святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то он помолился за него словами: «О Аллах, помоги Хубабу». Результатом его молитвы стало то, что у хозяйки Хубаба, Умми Анмар, возникла такая сильная головная боль, что она стала скулить, как собака. И врачи посоветовали ей для избавления от этой боли положить на голову раскаленное железо. Хазрат Хубаб рассказывает, что он, выполняя ее приказ, раскалил железо и положил его ей на голову, и таким образом Всевышний Аллах отомстил ей за терпение Хубаба. Хазур продолжает рассказывать о высочайших образцах терпения и мужества сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Хазрат Усман бин Мазун, да будет доволен им Аллах, рассказывает, продолжает Хазур, что когда он видел, что сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, подвергаются истязаниям многобожников, а он в то время находился под покровительством Валида бин Мугира, одного из многобожников, то он думал, что он днем и ночью находится под покровительством многобожника. Тот факт происходит из-за какого-то недостатка его собственной души, потому что в это время его братья по вере испытывают много мучений ради религии Аллаха. И он поехал к Валиду бин Мугиру и сказал ему, что возвращает ему покровительство. И тот спросил его: «О сын моего брата, почему ты отказываешься от моего покровительства? Неужели тебя обидел кто-то из моего народа?» Хазрат Усман бин Мазун сказал: «Нет, но я хочу находиться под покровительством Аллаха, и не хочу находиться под чьим-либо покровительством, кроме покровительства Аллаха». Валид бин Мугир сказал ему: «Пойдем со мной в Каабу, и подобно тому, как я открыто объявил всем о том, что становлюсь твоим покровителем, ты также открыто объявишь о том, что отказываешься от моего покровительства». Усман бин Мазун рассказывает, что когда они дошли до Каабы, Валид сказал: «Это Усман, и он возвращает мне мое покровительство».
Хазрат Усман бин Мазун сказал: да, он сказал правду. Я нашел его человеком достойным уважения и выполняющим свое покровительство. Но я не хочу находиться под чьим-либо покровительством, кроме покровительства Всевышнего Аллаха. Поэтому я возвращаю ему его покровительство и отказываюсь от его защиты. После этого Хазрат Усман бин Мазун ушел от Каабы. Однажды Лабид бин Арабия читал свои стихотворения людям, и Хазрат Усан бин Мазун присутствовал при этом. Когда Лабид прочел: «Любая вещь, кроме Аллаха, ложна», Хазрат Усман бин Мазун сказал: «Да, это правда». Затем Лабид прочитал: «Каждое благо рано или поздно исчезает». Хазрат Усман бин Мазун сказал: «Это неправда, вот это ложь. Милость рая никогда не исчезнет». Лабид бин Арабия сказал: «О Курайшиты, никогда раньше никто не возражал мне, не мучил меня таким образом, что произошло». Один из курайшитов сказал: «Этот Усман бин Мазун и его друзья ненормальные. Они отказались от своей религии и приняли какую-то другую религию. Поэтому пусть его слова не тревожат твоего сердца». Хазрат Усман бин Мазун что-то ответил на это. Тогда один из многобожников встал и ударил его, и в результате глаз его вытек. Валид бин Мугира тоже находился там, и он сказал: «О сын моего брата, если бы ты не отказался от моего покровительства, твой глаз не пострадал бы и остался бы целым». Хазрат Усман бин Мазун сказал: «Клянусь Богом, мой второй глаз тоже заслуживает того, что с ним произошло то же самое, что с первым глазом». Он сказал ему: «О Абу Абди Шамс, я нахожусь под покровительством той сущности, которая заслуживает большего уважения и более могущественна, чем вы». Валид бин Мугира ответил ему: «О сын моего брата, если ты хочешь моего покровительства, то я верну тебе его». Но Хазрат Усман бин Мазун отказался от его покровительства. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, дал своим подвижникам новое представление о терпении во имя Аллаха и любви к нему. В то время, когда сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, были заключены под стражу, среди них был Хазрат Зайд бин Дасна, да будет доволен им Аллах. Савван бин Умайя купил его для того, чтобы убить его в качестве мести за своего отца. Когда Зайда отвезли в Танаим, чтобы убить там, Абу Суфьян сказал ему: «О Зайд, неужели ты не хочешь, чтобы вместо тебя был убит Мухаммад, а ты оказался в кругу своей семьи?» Хазрат Зайд в ответ сказал: «Я не хочу, чтобы он получил даже укол колючки за то, чтобы я оказался в кругу своей семьи». Абу Суфьян сказал: «Я не видел ни одного человека, которого любили бы так, как любили святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, его сподвижники». सफ़वान बिन उमैया ने उनको ख़रीदा था ताकि अपने बाप के बदले में उनको कत्ल कर सके। जब ज़ैद को कत्ल करने के लिए तनीम ले जाया गया, वहाँ अबू सुफियान ने कहा: है ज़ैद, मैं तुझे अल्लाह की कसम देता हूँ, क्या तू ये पसंद नहीं करेगा कि मुझे तेरी जगह कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरी जगह यहाँ कत्ल किए जाएँ और तू अपने घर वालों में हो? А теперь мы посмотрим на то, как учили своих детей мусульманские матери того времени, говорит Хазур. Есть одно повествование, в котором говорится, что в тот день, когда Абдулла бин Зубейр, да будет доволен им Аллах, стал мучеником, шахидом, он пришел к своей матери, она сказала ему: «О мой сын, никогда не соглашайся с тем, из-за чего тебе придется жить, терпя унижение из-за страха смерти. Клянусь Аллахом, умереть с честью, с мечом в руках лучше, чем пережить удар кнута унижения». Отсюда стало ясно, какой твердой решимости и чувством гордости за свою веру она обладала. Это та мать, которая научила своего сына никогда не проявлять слабости в своей вере. Все это великие образцы жертвенности женщин, мужчин, молодых и пожилых людей, которые мы видим в ранней истории ислама, говорит Хазур. Рассказывая о таких примерах, обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Наш пророк не был из тех, кто первым поднимает меч. Более того,
Он долгое время подвергался мучениям и истязаниям со стороны неверующих, и он проявлял такое терпение, какого не мог проявить ни один человек. И его сподвижники следовали этому высочайшему принципу. Как им было поверено проявлять терпение во время мучений, так они и делали, проявляя терпение, будучи правдивыми. Их топтали ногами, но они молчали. Их детей убивали и разрубали на куски на их глазах, но они проявляли терпение. Их наказывали огнем и водой, но они удерживали себя от сражения против зла, словно грудные дети. И никто не может доказать, что существовала какая-то другая община из общин всех пророков в мире, которая, имея возможность отомстить, не делала этого, выполняя приказ Бога и удерживая себя от противостояния. Может ли кто-нибудь доказать, спрашивает Хазур, что кроме этой общины в мире была хоть одна группа, которая, несмотря на свою храбрость, сплоченность, как единая община, обладающая честью и достоинством, в течение долгих 13 лет унижения и нанесения ран со стороны кровожадного врага проявляла бы такую стойкость и такое терпение? Наш вождь и повелитель, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и его сподвижники проявляли это терпение не потому, что они были вынуждены его проявлять по причине слабости или бессилия. Напротив, в этот период проявления терпения его сподвижники, которые были готовы отдать свою жизнь ради него, обладали той же самой силой рук, которые обладали в то время, когда был дан приказ к сражению. И тысячи молодых людей сражались против 100 тысяч опытных воинов и победили их. Нет, это произошло для того, чтобы люди знали, что они проявляли терпение, когда кровожадный враг проливал их кровь, не потому, что они были слабы или трусливы, а потому, что они, услышав приказ Бога, оставили свое оружие и были готовы к тому, чтобы быть зарезанными, как овцы и бараны, но остаться верными повелению Всевышнего Аллаха. Нет никакого сомнения, что это превыше человеческих сил, и все же это свершилось. Если мы прочитаем историю всего мира, говорит Хазур, историю всех пророков, мы не найдем такой высочайшей нравственности и терпения ни у одного народа, и ни в одной общине ни одного пророка. Если мы слышим про историю проявления терпения и стойкости первыми религиозными общинами, то в сердце сразу возникает мысль, что причиной этого терпения является трусость или отсутствие возможности отомстить. Но если есть какая-то группа, которая обладает воинским мастерством и храбростью, и мужественными сердцами, и при этом они подвергаются мучениям, их дети убиваются у них на глазах, а они сами изранены копьями, но не сопротивляются злу, то это наш благородный пророк, мир и благоволение Аллаха да пребывают с ним, и его сподвижники, которые в течение 13 лет, проявляя эти истинно мужские качества, и они проявляли такого рода терпение в период очень сильных испытаний, который продолжался целых 13 лет. Иных примеров, подобных этому, в истории мира найти невозможно, говорит Хазур. Если кто-либо сомневается в ней, то пусть покажет нам пример такого рода терпения из жизни первых правдивых людей. Всегда надо помнить о том, каким бы мучениям и истязаниям не подвергались сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, он не сообщил никакого решения о спасении и защите. Более того, он снова и снова говорил им о необходимости проявлять терпение. И если кто-то предлагал план сопротивления, то он только говорил: «Мне повелено Аллахом терпеть». То есть святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, всегда настойчиво призывал своих сподвижников проявлять терпение до тех пор, пока с неба не пришло повеление оказать сопротивление. Попробуйте же теперь найти такого рода примеры стойкости среди первых или нынешних людей, и представьте мне такого же рода примеры из жизни народа Моисея, мир ему, или жизни апостолов Иисуса, мир ему. Пусть же Всевышний Аллах, говорит Хазур, даст нам способность и возможность всегда проявлять терпение и стойкость, особенно в тех странах, где мусульмане Ахмади подвергаются мучениям и жестокостям, например, в Пакистане и некоторых других странах, в которых жизнь для них стала очень тяжелой.
Пусть же Всевышний Аллах дарует им терпение и стойкость, и сам своей могучей десницей накажет их врагов. Дай же Аллах, чтобы каждый наш поступок заслужил благоволение Всевышнего Бога, и мы стали наследниками Его милости. Аминь. हमारा हर अमल खुदा ताला की रज़ा को जज़्ब करने वाला हो और हम उसके फजलों के वारिस बनते चले जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम व